Буэнос-Диас. Доброе утро. Перу. Пуно. Город Пуно. Мы вот сейчас плывем по озеру Титикака. Вот видите, какие таблички стоят, знаки судоходные, можно сказать. Через 200 метров контроль. Вот вы видите впереди автостоп. Альтостоп, господи. Альта это стоп, а стоп это уже по-английски. Что там проверяют они в этой хижине, не знаю. Документус. О, видите, такой вот у них плотик под ними. Вот это первый остров, который я увидел. Ну и вы... А тут белка, смотрите, он видно дно даже. Вот трава растет на дне. Со дна, вернее, растет она и совсем не глубоко. Не глубоко. Вон они в таких вот традиционных одеждочках своих. Ну опять же, знак этот мы видим. Стоп, альто. Альто это, я уже повторяю, тоже стоп по-испански. Вот они приветствуют нас тут. Что они будут делать, здесь не знаю. Спрашивать. Ну, это все на туриста рассчитано. Что проверяют, не знаю. Ага, не поймал он нас. Они билетиками обменялись какими-то, там, видно, бабки собирают. И на этом вот такая избушка, видите, красивая, сплетена. А дальше мы видим проверка билетов. Контроль de ticket. De ingreso a los Uros. Ну, впереди написано вверху по-английски, дальше написано по-испански. Вход на острова Урос. Дальше идет приветствие на испанском. О, тут ветерок уже серьезный такой, уже видите, даже рябь на воде появляется. Такая кипиточка тоже у них, утлая лодчонка. Вон сзади за кипиточкой 1, 2, 3 лодочки такие. Ну и опять же, не знаю, что комиссар, маленькие, это, наверное, название. А вот там лодочки с моторами, ну все нормально. Жизнь наладилась. Это уже совсем не то, о чем нам говорили. Ну вот слева можно увидеть, вот это и есть острова. Только я не пойму, я вижу песок, честно говоря. Скорее всего, это еще не острова, скорее всего, это так еще преддверие островов. Острова все вон дальше. Но я вам скажу, домиков не то что немерено, а просто много. Будем их сейчас все эти снимать, видеть все. Ветерок тут такой уже открытого водного пространства. То есть, ну тут современные домишки стоят, я понимаю, что это какое-то обслуживание, здесь сервис. Ну а как же, надо людям как-то жить, что-то делать, куда-то же утилизация происходит. Все-таки здесь и туалет должен быть, и какое-то электричество, я понимаю, маломальски. Какой-то сервис обслуживания, но я понимаю, здесь вот живут такие же люди, вот пакеты с мусором я вижу лежат. Какой-то персонал живет здесь. Палаточки вот современные стоят, домики современных материалов сделаны. Ну а сами острова Урос, вон они дальше. Мы до них сейчас направляемся. И сейчас мы будем дальше снимать их. Пока-пока.